Демократичный, безопасный, экологически чистый вид городского транспорта. В Магнитогорске трамвай еще и самый востребованный способ передвижения. На сегодняшний день общая протяженность трамвайных путей в нашем городе составляет более 175 километров, а количество маршрутов – 37. По этим показателям мы на 3-м месте в стране. Гарантом стабильной работы электротранспорта является коллектив МАГ-Гортранса. В настоящее время наше предприятие перевозит ежегодно порядка 25 миллионов пассажиров. Следует сказать, что за свою историю мы перевезли более 8 миллиардов пассажиров. В настоящее время основные рабочие специальности в нашем предприятии – это водитель трамвая, это кондуктор, это ремонтный персонал, путевое хозяйство. Всего на предприятии в настоящий момент трудится 1260 человек. Трамвай в становлении магнитки как промышленного гиганта играет стратегическую роль. К слову, трамвай существует почти столько же, сколько и сам город. Почему почти? Давайте заглянем в прошлое. В сентябре 1933 года на заседании Совета труда и обороны СССР во время обсуждения плана строительства Магнитогорска было решено обеспечить город и трамвайной сетью. Первые вагоны планировали запустить уже 7 ноября 1934 года, в канун 17-й годовщины Октябрьской революции по маршруту «Щитовые» заводоуправления. Он пролегал через 13-й участок и позволял соединить разбросанные участки и поселки. Однако сдать вовремя объект не получилось. Дату пуска перенесли сначала на 15 декабря, затем на 1 января уже 1935 года. И вот, наконец, 18 января все было закончено. Ровно в 12 часов дня 2 новых вагона двинулись вдоль центрального шоссе в соцгород, а это 11,5 километров стального пути. Пуска первого трамвая магнитогорцы ждали с нетерпением, ведь перемещаться по строящемуся городу было трудно. Всего за первый день было перевезено 15 тысяч пассажиров и продано 8 тысяч билетов. С тех пор трамвайная сеть Магнитогорска стала регулярно прирастать новыми путями. В 1938 году было пущено движение до поселка Березки, спустя 2 года до автовокзала. К началу 40-х годов протяженность стальных артерий города составляла уже 22,5 километра. Сегодня в 4 часа утра. Следующее десятилетие стало самым трагичным в истории страны. Причина тому – вероломное нападение гитлеровцев на нашу родину. Все для фронта, все для победы. О вкладе магнитки в дело Великой Победы сказано и написано немало. Бесперебойная работа комбината, в том числе, стала мощным подспорьем в разгроме войск захватчика и безоговорочной капитуляции Германии. Военные годы сказались и на Магнитогорском трамвае. Многие кадры ушли на фронт. Женщины, девушки, некогда работавшие кондукторами, освоили профессии слесарей, электриков. В холодных смотровых канавах они ночью ремонтировали вагоны, чтобы утром тысячи магнитогорцев смогли к установленному времени прибыть к месту работы на ММК. Когда отгремела война, город вновь стал стремительно расти, а это потребовало и строительства новых трамвайных линий. Так уже ранней весной 45-го началось возведение пути от 13-го участка до центральной дамбы. В 1948-м открылась однопутка по центральному переходу от 5-й проходной до площади Орджоникидзе. Она соединила правый берег с левым. С этого года началось строительство трамвайных путей в правобережной части города, а число вагонов достигло 70. В 1950-м заработала линия по улице Комсомольской от площади имени Орджоникидзе до поселка Крылова. К 1955 году общая протяженность путей составила 52,5 километра. В 1960 году произошло по-настоящему знаковое событие. Был принят путь по Южному переходу. Это дало возможность правильно распределить пассажиропотоки, а также разгрузить движение поездов по центральному переходу. А спустя 7 лет для удобства работников ММК была проложена ветка на левый берег по северному переходу. К слову, история Магнитогорского трамвая вообще неразрывно связана с комбинатом. Исторически нашей задачей было подвоз сотрудников комбината до места работы и обратно. Именно поэтому до 1993 года наше предприятие входило в структуру металлургического комбината, и только после 1993 года было выделено и передано муниципалитету. В настоящее время задача подвоза сотрудников комбината и других горожан наших к местам работы остается важнейшей задачей нашего предприятия.
Сегодня Макгортранс – это современное предприятие, которое развивается в ногу со временем. В него входит множество отделов, служб и цехов. И если театр начинается с вешалки, то трамвай с депо. Сейчас их в Магнитогорске 2 – Левобережная и Правобережная. Ежедневно на городские маршруты выходят 128 вагонов. Почти 30 лет перевозит пассажиров Елена Антонова. С детства мечтала о своей работе, своей профессии. Она мне очень нравится. Она очень престижная, очень привлекательная. Привлекательная чем? Ну, во-первых, это работа с пассажирами. Во-вторых, ездишь по городу, смотришь, как город обновляется, преображается. Но есть также и сложности в нашей работе. Это очень большой поток транспорта. Но в основном я люблю свою работу. Что ценят в пассажирском транспорте больше всего? Стабильность. Чтобы он исправно ходил в соответствии с расписанием. В Макгортрансе за это отвечает служба движения. Именно ее сотрудники изучают пассажиропотоки, разрабатывают графики движения по новым маршрутам и корректируют уже действующие. Учитывая, что в Магнитогорске их количество одно из самых высоких в стране, задача не из простых. Нужно постоянно проводить систематический анализ, выявлять и устранять причины, которые влияют на регулярность и безопасность движения. У нас 37 маршрутов, выпуск у нас ежедневный 128 поездов, это в рабочие дни, и 76 поездов у нас в выходной день. Корректировка маршрутов у нас происходит согласно обращений граждан. Это где-то изменился график работы у людей. Также на начало, например, садового сезона, окончание садового сезона пересматриваются графики движения. А это святая святых службы – центральная диспетчерская. Именно здесь ведется контроль за движением трамваев. На экране монитора Марина Вологдина видит, где какой вагон находится. В случае ЧП именно она координирует все дальнейшие действия. Решать любые проблемы оперативно Марине Геннадьевне позволяет опыт. Стаж ее работы в Макгортрансе 25 лет. Начинала водителем, потом ревизором. И вот 5 лет, как она оператор центрального диспетчерского пункта. Когда я сюда пришла, здесь ГЛОНАССа еще не было. Мы начинали ГЛОНАСС этот осваивать. И по сравнению, как было без ГЛОНАССа, то есть мы ситуацию не видели, только по телефону, по рации, посредством связи. А сейчас очень удобно стало, потому что я вижу всю линию. Я уже могу оперативнее реагировать на какие-то задержки. Впрочем, чтобы и диспетчеры, и водители могли безупречно выполнять свою работу, а люди не мерзли на остановках в ожидании трамвая, все вагоны должны быть в исправном техническом состоянии. За этим следит ремонтный персонал. Устранить неисправность, обеспечить безопасность дорожного движения и комфорт пассажиров. На их плечах лежат эти и многие другие, порой незаметные глазу обывателя задачи. Ну а если отремонтировать вагон, что называется, в текущем порядке, уже невозможно, то за дело берется служба по ремонту подвижного состава. С 2018 года данная структура была переведена на территорию Правобережного депо. Работы много, потому что съемных агрегатов очень много с вагона. Начиная от тормозной колодки, колесной пары или как пример, тележку ремонтируем полностью, в сборе отдаем в депо. Работаем согласно производственной программы. За последние месяцы невыполнение производственной программы не было допущено. В службу по ремонту подвижного состава входят 2 участка. Это кадры с вагона ремонтного. С прошлого года здесь трудится токарем-шлифовальщиком Владислав Дудкин. В настоящее время он занят изготовлением эксцентриков. Позволить себе работать в полсилы здесь непозволительная роскошь. Такого не бывает. К сожалению, такого не бывает. Работы очень много и нету времени, чтобы просиживать. А на электроремонтном участке также кипит работа. Как понятно из названия, здесь ремонтируют электрооборудование, восстанавливают различные узлы и агрегаты трамвайных вагонов. Гульшат Якупова сейчас выполняет почти ювелирную работу. Она восстанавливает сердце двигателя трамвая, так называемый якорь. Мотаю и переменные двигатели, и маленькие якоречки, и большие двигатели. И постоянку теперь научилась. Так что она разнообразная, ювелирная. Вы видите, сколько инструментов всяких, как на операции меняешь каждый этот инструмент. Так что очень интересная работа, честно, она мне нравится. Впрочем, трамвай – это не только вагоны, рельсы, шпалы и размеренный ритм железных колес. В ожидании своего маршрута поднимите голову наверх. Видите?
За что так ценится именно этот транспорт? За его экологичность. Он не оставляет после себя облако токсичных выхлопных газов, ведь его топливом служит электроэнергия. Не будет контактной сети и кабельных линий, не будет и трамваев. В службе электрохозяйства сейчас работают 47 человек. В их ведении более 175 километров контактной сети, 112 километров кабельных линий и 16 тяговых подстанций. Ежедневно служба выполняет работу по осмотру электрооборудования, текущие ремонты на тяговых подстанциях и на участках контактной сети. Произошел какой-то сбой, то есть трамвай, электротранспорт ходить не будет. То есть незамедлительно бригада выезжает на ликвидацию аварийной ситуации и устраняет. Кондукторам езда везде. С большой сумкой кожаной ему всегда, ему весь день в трамваях ездить можно. Большие дети, берите билетик. Так писал когда-то Маяковский. Именно с кондуктором у многих и ассоциируется поездка на трамвае. Каждую смену перед ним мелькают сотни, а то и тысячи лиц. И ведь нужно запомнить каждого, кто вошел в вагон, чтобы с одной стороны не потребовать у одного человека дважды передать за проезд, а с другой не пропустить зайца. Даже это уже психологически тяжело. А порой и у некоторых пассажиров отношение откровенно хамское. Рассказать множество подобных историй может бригадир кондукторов Раиса Григорьевна Доронина. За время работы, а трудится она 23 года, бывало всякое. Однако в основном магнитогорцы относятся к непростой работе кондуктора с пониманием и уважением. Выходные раньше подрабатывали всегда. И после работы остаемся. Если даже кондукторов не хватает, остаемся и работаем. И до 6, и до 7, всякое. Потому что мы имеем право оставить вагон без кондуктора. Приходится выезжать. Работа у нас тяжелая, ответственная, нервная. Пассажиры есть в вагонах разными характерами. Ко всем надо подойти, всем все объяснить, со всеми переговорить, чтобы были все довольны кондуктором. Впрочем, сегодня, рассказывает Раиса Григорьевна, работать стало гораздо комфортнее. Как минимум зимой не холодно, летом не жарко. Вагоны, что колесят по Магнитогорску сейчас, и те, что были раньше, это как небо и земля. Каких только трамваев не повидали горожане за минувшие 85 лет. Ленинградские, рижские, казанские, коломенские. В 30-е и 40-е годы водителям приходилось тепло одеваться, а в самые трескучие морозы нагревать на печке кирпичи и класть их под ноги. Сейчас совсем другое дело. Последние 2,5 года в жизни Макгортранса можно смело назвать прорывными. Активно обновляется трамвайный парк, а пути и переезды ремонтируются. Этому способствует и политика городской власти. При поддержке главы города Магнитогорска за последние 2 года мы существенно обновили свой подвижной состав. Говоря цифрами, мы сейчас имеем 44 новых вагона. Это составляет примерно треть ежедневного нашего выпуска. Финансирование городской администрации выделяется в полном объеме. Благодаря этому мы обновляем подвижной состав, специальную технику, а также проводим ремонты на путях. Большая часть новых вагонов модели 7162302 Усть-Катавского вагоностроительного завода. Эти трамваи оборудованы по последнему слову техники. У них пониженный уровень пола в средней части салона. Также они оснащены выдвижными аппарелями, то есть транспорт доступен для маломобильных жителей города. На вагонах установлены световая и звуковая системы для информирования пассажиров. 8 видеокамер обеспечивают безопасность. Освещение салона осуществляется 2 светодиодными линиями. При низком энергопотреблении они дают много света. Установлен климат-контроль. Встроенная система диагностики позволяет контролировать работоспособность оборудования. Количество мест для сидения пассажиров 26, максимальная вместимость 187 человек. Работа стала намного комфортнее, кабина очень стала просторная, уютная. В кабине очень тепло, хорошо работает отопление. У нас есть кондиционер в кабине, который обеспечивает комфортную работу водителя летом, чтобы не было перегрева, солнечного удара у водителя. Также пульт весь модернизирован. Мы видим всю работу трамвая на мониторе. Также парк вагонов Макгортранса пополняют наши соседи из Екатеринбурга – ОАО «Горизонт». В 2016 году был разработан совместный проект кузова с энергосберегающим оборудованием. Он изготавливается в Свердловской области по техническим требованиям Макгортранса. Тележки вагона с электрооборудованием проходят капитальный ремонт в цехах Магнитогорского предприятия.
Вагоны отлично зарекомендовали себя как у работников предприятия, так и у пассажиров. Они проще в плане дизайна и обходятся городской казне дешевле. Но это никак не умаляет их качества и комфорта. Салон просторный, климат-контроль обеспечивает комфортную температуру. Преобразователь управления тяговыми двигателями позволяет сократить расход электроэнергии на тягу до 30%. А также надо отметить, это пока единственная модель вагона в России с индивидуальным входом в кабину водителя. Весь подвижной состав предприятия оборудован видеорегистраторами. Для удобства пассажиров в МП «МакГортранс» разработано специальное приложение для смартфонов, которое в режиме онлайн следит за движением электротранспорта. Каждый горожанин, особенно автомобилисты, заметили, что в последнее время в городе активно обустраиваются трамвайные переезды. Раньше им никто не придавал особого значения, пока глава Магнитогорска Сергей Бердников наконец не потребовал привести их в порядок. Так, в 2019 году был проведен капитальный ремонт трамвайных путей с заменой рельсо-шпальной решетки перед ремонтом автомобильных переездов. За последние 2 года нами совместно с подразделениями администрации определен перечень таких участков, и мы выполнили работы свыше, чем на 30 подобных переездах и перекрестках. Кроме этого, мы выполнили капитальный ремонт путей где-то в размере 2 километров. А ушедший 2019 год был ознаменован еще одним важным событием, значение которого по достоинству оценили жители южной части города. В последний день уходящего года была открыта новая трамвайная ветка. Она связала проспект Карла Маркса и улицу Зеленый Лог. Город развивается активно на южном направлении. Там проживает свыше 40 тысяч человек, поэтому по желанию и по просьбам жителей этих районов этот проект был осуществлен в течение 2019 года, и в настоящее время там уже идет трамвайное движение. Строительство новых путей, обновление вагонов, современная система отслеживания маршрутов – все это часть социальной политики МакГортранса. И это факт. На данный момент магнитогорская система действительно одна из лучших в России. А значит, экологичный и безопасный транспорт, трамвай, еще долго будет востребован магнитогорцами. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с юбилеем нашего предприятия. Мы имеем добрые традиции и хорошие перспективы для развития в будущем. Отдельные слова благодарности хочу сказать нашим ветеранам, чей труд лег в копилку нашей славной истории. Желаю всем счастья, здоровья и процветания.